Оце надо було так взбодрить мене з самого утра. Всем привет, вы на канале Гвард.ua. Судя по всему, мы будем сегодня творить контент, потому что я вижу, есть реликвия Мамора, и, соответственно, что же я хочу сегодня попробовать реализовать? На самом деле, пока что у меня нет никаких идей в голове, но, в принципе, творить контент, это значит творить контент, поэтому сегодня будет что-то явно необычное. Я вижу, есть 2 шаманчика в пуле. Может попробовать собирать 6 шаманов, естественно, через 5 шаманов? Ну, то есть собрать всего лишь вот, как обычно, там по дефолту 3 шамана, поставить волшебников, сделать из них 6 шаманов, естественно, потом выходить в уровень. Ну, когда, соответственно, парочку троек получу. То есть я как минимум хочу шамана в единицу, который стоит в тройку собрать, и шамана, который в двойку, тоже собрать его в тройку. Только 2 этих шамана у меня будет. А, ну еще, соответственно, фиолетовый шаман у меня тоже должен быть, если что, в двойку. Не в тройку, в двойку. В тройку это слишком много, поэтому хотя бы в двойку пусть он у меня будет. Возможно, кстати, буду стартовать через лустрик. На всякий случай возьму тролля. Угу. Ну, такие себе, конечно, предметы сейчас упали. Хотя на самом деле Дискорд можно было бы и взять. Угу. Я, наверное, пока что возьму клевер. Хотя, если я играть хочу через шаманов, то, естественно, цепочка это имбалансная. Но пока что я не знаю, буду ли я играть через шаманов. Поэтому возьму как клевер на всякий случай. Мало ли мне сейчас упадет Марси, я, соответственно, могу сыграть хотя бы через кунг-фу. Ух ты. Ух ты. Ух ты. Шаманчик. Ну да, я возьму шаманчика. Все-таки возьму шаманчика, почему нет? Инсектоиду так вот свапну. Я, кстати, совершенно забыл за расширенный пул. То, что я его не менял со старта вот игры. То есть, точнее, перед игрой я не менял расширенный пул. Обычно, когда вы только начинаете каточку, перед каточкой заходите в расширенный пул и ставите те фигуры, которые вам необходимы, естественно. Блин, ну, конечно, моя задумка хороша, но вот реализовать ее максимально трудно, вот согласитесь. Очень трудно реализовать эту затею, собрать себе всех шаманов в этой катке. Максимально трудно это будет. Я бы даже сказал, что это будет невозможно. Кстати, на всякий случай возьму фуру инчу. Кристалл маны плюс 50 мы по-любому берем. Кристалл маны плюс 50 мы по-любому берем. Берем это потому, что у меня будет сразу инкастовая почти способность юзаться. Почти на любом персонаже, в которого я все засуну эти предметы. А для шаманов, кстати, это тоже топчик будет. Если у меня будет мало активных предметов, то это будет грустно. У меня шаманы не смогут так быстро перевоплощаться. А если, соответственно, у меня будет много активных предметов, и желательно, чтобы у меня в каждом шамане было по цепочке, чтобы они сразу перевоплотились, тогда уже будет замечательно. Тут, кстати, ну, естественно, хорошо, что вот этому вот чуваку, Джо, не пришел рок войны. Вот вдумайтесь на мгновение, что ему сейчас приходит рок войны. Кстати, мне лустрик пришел, поэтому что? Верно. Ставим лустрик. Хочу я того или нет, мы будем ставить лустрик. Будем играть в инкам. Максимально собираем денежки. То есть, ну, все как вот доктор прописал. На всякий случай, кстати, инсектоида возьму. Мало ли ко мне сейчас будут фиолетовые никсы приходить. Ну, бруда, никсы, вот такие вот фигуры, чтобы я смог сыграть через инсектоидов, естественно. Чего? Ну ты сейчас в адеквате? Знаете, что сейчас может произойти? Не дай бог ему на 10-м раунде упадет сейчас гнездо Маморы. Не дай бог. Только падает ему гнездо Мамора на 10-м раунде, только до 20-го раунда у него сразу эта фигура в тройку становится. Все, это финита ля комедия, можно просто ливать с этой катки. Он себе соберет убийц, соберет себе ведьмачков и просто будет прокатываться всем по лицу. Ну, у меня, кстати, шамачки-то приходят, но... Это, ну... Как? Как они это делают? Вот реально, каким образом они это делают? Я сколько раз пытаюсь записать эту панду. Кстати, по поводу охотников сейчас перейдем. Сначала я за панду расскажу. Сколько раз я пытаюсь ее записать, сколько я нервов и сил потратил на эту панду. Я уже играл через синергию кунг-фу. Играл через кунг-фу плюс звери. Играл через... Короче, как угодно играл. Вот абсолютно как угодно я играл, и как итог у меня ничего не получалось это сделать. Мне просто не приходила панду до раунда так 35-го, когда уже, ну все, уже не надо, спасибо. Вот руку пожал, разработчика в унитаз окунул, это ему не помогло, выкатил он обнову со всякими там изменениями людей и тому подобное. Кстати, по поводу, ну сейчас, короче, немножко по поводу изменений и баланса мы чуть-чуть попозже перейдем. Я хочу немножечко поделиться с вами своими эмоциями. В общем...
В общем, пока без изменений, пока без изменений. Идем как идем. А теперь перейдем к рассказу, как я записываю охотников. То есть, чтобы вы понимали, все это время, вот когда я уже там пообещал вам записать охотников, я это все время пытаюсь записать вам охотников. Но, во-первых, пламенный привет моим подписчикам, что в каждой катке по 3-4 воина. Ну ладно, окей, опустим этот момент. Мои подписчики реально красавы. Я не осуждаю, если что, не подумайте, я на вас не злюсь. Так и надо делать с этими охотниками. Надо этих охотников просто душить в зародыши, вот по полной программе. В общем, у меня были две катки, отличные две катки. До 10 раунда мне приходит Медуза, на 10 мне Мамора падает, на 19 или на 20 раунде уже мне Медуза в тройку получается. И вот как незадача. Как бы все прекрасно, вы скажете. Ну да, у тебя Медуза вот в тройку до... Боги мои, боги. Сжалься надо мной, Бог. Сжалься. Ну что я тебе сделал, а? Вот что я тебе сделал? Один нашел себе Эмбера, второй себе антимага. Может кто-то еще Манки Кинга себе найдет. А там на 10-м гнездо Мамора, чтобы у нас сегодня катка была 3-звездочных фигур. А? Короче. Вернемся к истории, как я записываю охотников. У меня было последние две катки, не сегодня, ну вот пару... Не, сегодня у меня была одна катка, вру. Ну вот, вчера, по-моему, одна катка, сегодня... Неважно, последние две катки у меня было с Медузой в тройку, ранней, до 20 раунда. Но, как вы понимаете, это не было, знаете, что-то там сверхъестественное и тому подобное. Знаете почему? Потому что разработчики, вот почему я хочу их окунуть головой вниз в унитаз... головой вниз в унитаз их окунуть хочу не по такой уж и легкой причине. Я думаю, все прекрасно понимают, что такое баланс, да? Но разработчикам настолько плевать в этой игре на этот баланс, на все корректировки и тому подобное. Им там, не знаю, надо людей переделать, там шанс процент выпадения фигур на 11-12 раунде. В общем, у меня Медуза в 3 звезды. У моего противника 7 фигур, тролли, плюс антимаг в двойку с посохом 3-го тира и агонимом. Как вы думаете, что произошло? Естественно, он мне взрывал. Вы думаете такие, ну, блин, надо было 9 охотников там ставить, все такое. Окей, я ставлю-то их. Я их ставлю, но... Понимаете ли, когда он выставляет охотников через волшебников, уже как-то не весело становится. Уже как-то грустно становится. И ты понимаешь всю ущербность этой ситуации. Вот. Ладно, я расскажу еще историю сегодняшней катки. Это была катка, по-моему, вчерашней. Расскажу историю сегодняшней катки. Окей. Такой, хорошо. До 10 раунда мне падает Медуза. На 10 мне падает гнездо Маморы. Я такой, кайф. Все, у меня Медуза ранняя. Я сегодня смогу сыграть на охотничках и запустить вам контент, который я обещал. Губу закати, Санечка. Губу закати, Санечка. Никаких тебе контентов, никаких тебе ничего не получится, потому что против тебя будет 2-3 антимага в тройку, естественно, через воинов. А там, если ты соберешь себе ведьмачков, мы, соответственно, соберем там троллей всяких, там и тому подобное. Короче, спасибо за понерфленного антимага. Мне манги... Вот незадача. Мне и тот предмет нужен, сумка Пандамена, и сумка Джека мне нужна. Обидно, конечно, что гнездо Мамора мне не упало. Интересно, кому из противников гнездо Мамора упадет. В общем, спасибо разработчикам за то, что они отлично сбалансировали антимага, который уже больше 3 месяцев взрывает всем сраку. Спасибо. Не знаю, какую реликвию взять. Сумка Пандамен — это классная тема, почему нет? Знаете, кто молодец? Я молодец. А знаете, почему я молодец? Потому что... А кто не поставил только что жрецов? Я, конечно, не поставил жрецов. Молодец. Саня красава. Красавчик. Классно поставил жрецов. Марси себе выставил на стол и чилю себе. Припеваючи. Просто ни о чем не жалею. Нормально. Окей. Красава, Саня.
Да. Но пока что я ни у кого гнездо Мора не вижу. Ну вот что брать? Сумку Пандамена или все-таки сокровище Джека? Мне и тот предмет нужен. Сокровище даст мне то, что у меня будет намного больше предметов в моих шаманах. А сумка Пандамена даст мне следующее. Я смогу, естественно, ролить и покупать фигуры просто за копейки. Некоторые фигуры даже бесплатно смогу спокойно покупать. Такую фигуру, например, как вот это вот шаман-тролль. А некоторые за... Вот это у меня только что, знаете, эмоции радости и эмоции моего дебилизма. Кто не поставил снова жрецов? Я, естественно. Просто только что 2 раунда в трубу слил. Но зато хотя бы мне шаман пришел. Фиолетовый. Хоть что-то меня радует в этой жизни. Не, ну сам дурак. Сам дурак. Я пока что вам пытался там рассказать историю, вспомнить и тому подобное. Я в своих мыслях полетал и так далее. Вот. Поэтому из-за того, что я в своих мыслях там полетал, я немножко провтыкал. Куда ты спешишь, Саня? Куда ты спешишь? Идиота ты кусок, куда ты поспешил? Я думаю, вы прекрасно поняли, что только что произошло. Если вдруг кто не понял, я расскажу. Чел даже с яйцом дерется, прикиньте. Но я его еще и выиграл. Обалдеть. Я на 7 уровне буду ролиться, потому что там шанс на фиолетовую фигуру будет больше, естественно. И там шанс, что я найду волшебника, будет намного больше. Сумку Пандамана сейчас юзать не буду, потому что не надо. Так как я еще ролиться не собираюсь. Поэтому, когда я буду собираться ролиться, я, естественно, эту сумку Пандамана заюзаю. Пока что не буду это делать. Так вот. Спасибо за винстрик. Класс, кайф. Вот такой ты парень. Молодец. Жрицу света, кстати, я, наверное, буду брать. Почему нет? Она все-таки неплохо хилит. О, кстати, у меня 3 шамана, прикиньте. У чувака у одного винстрик 9, у второго винстрик 7. Я надеюсь, этот винстрик я хотя бы хоть у кого-то насобью. Чисто получить мани. Хочу мани. Хочу кэша. Кэша хочу. О, да. Не, ну с таким-то антимагом можно даже и повыигрывать. Не, когда так антимаг приходит в двоечку, вот чисто так, ну, я только заговорил за винстрик, и приходит ко мне чел с винстриком, я у него забираю винстрик. Это нормально? Я считаю это прелестно и прекрасно. Боже, какой апгрейд. Просто по одной монетке покупаю. Антимаг. Антимаг это... еще один антимаг. Так. И Манки Кинг, кстати, есть. Не знаю, хочется взять мне Манки Кинга. Но нужен ли он мне? Я думаю, не особо мне нужен Манки Кинг. Лучше я оставлю антимага. В антимага как-то я больше верю. Но Манки Кинга я пока тоже оставлю. Лишним он явно не будет. Манки Кинг явно лишним не будет. Если соберется у меня АМ в двойку, соберется Манки Кинг в двойку, то, естественно, все будет замечательно, в принципе. Почему нет? У меня будет 2 керри персонажа на подстраховку. То есть это будет антимаг и будет Манки Кинг. Грубо говоря, моя плотная плотина. Так, один... Так, еще одного. Вот это да. Не, ну теперь-то можно и с винстрика выйти. Хорош. Отлично. Ну, ребята, конечно, себе так себе. Но лучше, чем ничего, правильно? Сейчас будет контент. Все, погнали. Погнали, ребята. Сейчас будем разваливать. Вот это вот сейчас будет развал. Жрицу света я оставляю по-любому. Она мне пригодится. Она как-никак довольно-таки неплохо хилит. Так, чел на фьюзе. Имеет 100 монет. Имеет винстрик. Правильно я понимаю, да? Да, имеет винстрик. Готовь свою попу. Я выезжаю. Я выезжаю за тобой, мой сладкий. Твой винстрик 10 меня очень вдохновляет. Неплохо, кстати, хпшки восстановил. Я думал, я намного меньше хпшки восстановлю. У меня теперь 71 хп. Ну-ка напишите в комментариях, сколько я там хп восстановил с этих баночек. У меня было, по-моему, 5 банок. Что-то около 50 хп. В общем, если что, поправите меня.
Вот, кстати, из-за того, что я сейчас скипнул предмет первого тира, цепочку, у меня есть такой вариант, что мои фигуры могут не перерождаться. Ой, не перерождаться, не перевоплощаться вовремя. То есть, короче, есть проблема. Ну это тот чел, который на Эмбере играет. Снес винстрик тому челу. Прикольно. Почему нет? Не, сумка Пандамана это, конечно, хорошая тема. Я за Дишмаксе купил кучу фигур. Единственное, то, что мне пока что фигуры вообще не идут. Я думаю, фигуры, точнее не фигуры, а предметы на плотность пока что паролить. То есть хпшку, броню, вот такие предметы паролить. Потому что тут куча физического урона, я вижу, пока что будет. И, соответственно, я думаю, лучше всего наролить это количество хп, либо же брони. Чтобы я смог пережидать, грубо говоря. Раз я сделал такую грубую ошибку, предмет первого тира рольнул цепочку, то я думаю, лучший вариант мой для меня сейчас это ролить хп и броню. Это единственный вариант, который я сейчас вижу, по крайней мере. Так, отхил, пошел захил, пошел. Жрица света не имба, ребят, не берите, не пикайте, это самый плохой персонаж, который такой может быть. Так, Фьюз начал проигрывать. Меня это радует. Меня это радует, как никак другого, как никого другого. Как никак другого. Вот это я сморознул. Хотелось бы мне, конечно, Жрицу Света собрать в тройку. Она неплохой танк будет. Она неплохо будет захиливать. Но поможет ли это мне против охотников жирных? Или поможет мне это против убийц? Я думаю, вряд ли. Я думаю, все-таки начать ролить предметы и находить плотность. Что-то... Вот надо. Вот у меня сердечко чувствует, что нужно найти плотность. Вот надо и все. Хочешь того-то или нет, но плотность предмета находи. Так, это я убийцу вынес. У него... 2 эмбера уже молодой нашел. 2 эмбера нашел. Прикиньте. Так, жрица по одной монетке. Отлично. Мне нравится. Гримтач за 0 монет. Мне тоже нравится. Так, сюда, за 0 монет. Опа. Гримтач за 0 монет. А такой мне нравится. Эх. Я хочу продать... Ладно. Продал. Сперва озвучил. Точнее не так. Во время того, как озвучивал свою мысль, в итоге продал. Можно еще будет гримтача апнуть в тройку. Или не надо. Кстати, по поводу селедки. Я немножко так разобрался, и я понял, что у селедки в этом патче теперь скилл таргетный. То есть он юзает... А, понял. Мне... Топим за гварда. Костя, да. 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 Твоя поддержка как раз кстати сейчас. Поэтому спасибо тебе за поддержку. Спасибо. Так вот. Меня Костя сбил с мысли. По поводу селедки. Теперь у него скилл таргетный. Я раньше думал, что у него АУЕ способность, но нет, у него скилл... У меня был винстрик, и он его сбил? Серьезно? Чего? Он сбил мне мой винстрик. Опа, сюда. Опа, сюда. Так, яичко. А знаете, что я только что понял? Я провтыкал. Я очень жестко провтыкал. Ох уж этот шаманчик. Как я обожаю вот этого шаманчика-тролля за одну монетку. Просто не захотел приходить. Я надеюсь, что мне сейчас еще один солнечный шаман придет, потому что в этого солнечного шамана я хочу засунуть в гнездо Маморы. Надеюсь, что он мне придет. Дико надеюсь на это. Так, предметы есть, отлично. Так, ну, жрицу я уже продам. И яйцом вот так вот апну. Я думаю, антимаг мне жестко может помочь. Поэтому в антимага я верю, я даже его через яйцо апну. Как-никак, это будет для меня отличная стенка. Мне осталось немножко до фигур 3-го тира.
О, да. О, да. Какой ты идиот. Боже, Саня. Я... Я с себя поражаюсь. На таком легком моменте я взял так жестко затупил. Серьезно? Один раз случайность. Два раза стабильность. Нет, точнее не так. Один раз случайность, два раза совпадение, три раза это уже стабильность. Сколько я раз в этой катке уже накосячил? По-моему, 3 раза как раз. Молодец. Просто красавелла. Нет слов. Молодец. Сказать, что в шоке, это все равно, что ничего не сказать. Ну, настолько жестко обкекаться, это прямо, ну, надо уметь. Я закинул своего шамана в это гнездо Мамора. Гений. Непризнанный гений. Ой. Ну ладно, что поделать теперь уж. Буду собирать, значит, этого шамана. Тройку. Одного и второго. А что поделать теперь? А ничего ты больше и не сделаешь. Даже если слишком сильно захочешь, то ты ничего не сделаешь. Я сейчас на 7 уровне буду ролиться до тех пор, пока у меня не будет фигуры в тройку. Одной и второй. То есть мне нужен вот этот вот шаман лавы в тройку, мне нужен этот шаман тролль в тройку. И после этого, соответственно, я буду уже брать уровень. Кстати, один шаман сдох. Это плохо. Бэм. Нет. Живи! Фух. Я на мгновение подумал, что сейчас откисну. Так, шаманчик приходит, отлично. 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 У меня есть апгрейд. Не понял. А чё ты 3 монеты стоишь? Не понял. А в кого ты будешь перевоплощаться, пожалуйста, напомни? Там разор в тройку собрался в чела. Неплохо, неплохо. Надо предметы на плотность. Надо предметы на плотность. По любасику. Если не будет предмет на плотность, то у меня этот разор сотрет в порошок. Тот самый. Этот самый. Ну, этот самый. Ну, тот самый. Никс. Обожаю, когда мне попадается Никс с шаманов. Это просто, это Никс, Никс, Никс. Из доты, да? Как там? Никс, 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 Никс. Ну, выиграл. Тут хотя бы я раунд выиграл. Спасибо на этом. Похавал. Да. Двенчи купил. Друид, спасибо. Кстати, чпуньк. Плюс 3 монетки. Спасибо. Спасибо за сотрудничество. Так, отлично. Есть один шаманчик. Апгрейд? Пожалуйста? Нет? Я хочу сейчас полностью сролиться, а потом выходить снова в деньги, потому что мне нужен шаман еще один в тройку. Без еще одного шамана в тройку у меня будут проблемы. Блин, я проиграю тут раунд, да? Обидно. Обидно. О, наныл. Наныл. Замечательно. Прекрасно. Мне интересно, почему такая стоимость у шаманов? В чем прикол? Это из-за того, что у меня сумка пандамена есть или как? Это бред, как по мне. 9 убийц там собралось. Вот такое. Тут 2 охотника собираются, это жестко. Это проблематично. Так, тут предмет скипнем. Возьмем колечко. Я хочу попробовать, колечко теперь работает корректно на шаманах, или оно все-таки работает криво-косо, лишь бы жигло. Давайте посмотрим. По идее, сейчас кольцо должно заюзаться, и шаман сразу должен перевоплощаться. Но это мы сейчас увидим. Ага, хренушки.
Хренушки. Какое там перевоплощение? Вы могли только мечтать о таком перевоплощении. Кстати, рефрешер зато работает, заметили? Отлично. Вот такое мне нравится. Я надеюсь, они множество предметов пофиксили, и теперь множество предметов в шаманах работает как надо. А не как не надо. Кстати, я возьму зимние объятия для того, чтобы инкастово перевоплощаться. Поэтому мы берем зимние объятия. Это 100%. Кстати, вот этот предмет это тебе держи, а мне отдай зелененький мой лук. Я по памяти буду сейчас закидывать свои предметы в шамана, потому что какая-то стоимость продажи у них максимально странная. Я надеюсь, разработчики учли этот момент, и на шаманов это не будет влиять. Потому что если это будет на шаманов влиять... А, понял, там уже один снайпер нашел в тройку. Хорошо, второй находит. А, понял, кто тут будет. Тут будут охотники, ведьмаки. Точнее, ведьмаки-охотники. Ведьмачьи охотники. Ведьмачья угодья. Это, конечно, не весело для меня. Моя идея сейчас заключается в следующем. У меня есть все, что мне нужно для игры сейчас. Лучше сделать я не могу. Соответственно, я буду просто брать уровень. Я буду брать уровень, наверное, до тех пор, пока не апну 10-й. Наверное, так. Ой-ой-ой, Кунка. Кунка пошел в разнос. Кунка пошел в разнос. 2 Battle Fury, Аганим. Все как надо. Все как доктор прописал. А, у меня Эмбер появился еще. Не, ну с таким-то Эмбером у меня все будет замечательно. Так. Самое забавное, знаете, вот игра на шаманах какая? Это игра в рулетку. Вот просто сидишь такой себе спокойно, ничего не делаешь и крутишь барабан. Что тебе сегодня выпадет? Причем ты не решаешь, решает за тебя игра. Это жестко. Да, это жестко. Но что поделать. Надеюсь, сейчас этот шаман побыстрее вылупится из яичка. И будет все прям... Обидно, конечно, что я не смог солнечного шамана туда закинуть, но это чисто из-за моей ошибки. Если бы я такую ошибку не совершил, все было бы замечательно. Но я совершил грубейшую ошибку, это закинул шамана лавы. Сам дурак. Ну, что поделать. Ладно, погнали. Что мы сейчас видим? Так, ведьмак-охотник, ведьмачий охотник. Ёлки-моталки, какой у меня керри же. Просто самый желанный появился керри. Леон. Ребята, хотите такого Леона себе в керри? Так, давай, кунг-фу панда, одна единственная надежда на тебя. Одна единственная надежда. И это только на тебя. Нет, нет! Меня паук вынес. Мне не хватило времени, чтобы вынести этого паука. Серьезно? Да. Ну это жестко. Да, это жестко. В принципе, что я еще хочу из таких вот реликвий прям? Я бы, конечно, не отказался еще от одного гнезда Мамора. Почему я не отказался бы от еще одного гнезда Мамора? Сейчас объясню. Если, дай бог, упадет мне как надо на 8-9 уровне по шаманам, то, естественно, я могу сделать быстрого шамана в двойку. Это как бы, ну, как ни крути, к гадалке не ходи, но это можно будет быстренько провернуть. И, естественно, если пойдет мне солнечный шаман, то под гнездом Мамора я, естественно, могу его апгрейднуть. Так, давай. Бэм-бэм-бэм-бэм. Боже, как я обожаю, когда есть Эмбер. Как я обожаю, когда появляется Эмбер. Вот Эмбер плюс антимаг. Два сногсшибательных персонажа. Невероятных. Вот в самом деле, кстати, я бы, наверное, заменил бы сейчас одного шамана. Вот эту вот рыбку шамана на Рубика. Рубик это имба. Если что, это бог-волшебник. Вдруг кто не в курсе, вдруг кто в танке, вдруг кто не знает. Так, осталось 2 раунда, по сути. Я надеюсь, что за 2 раунда, конечно, он апнется, потому что мне уже кровь из носа необходимо его возвышение. Как только он возвысится, у меня будет 2 фигуры в тройку и, соответственно, 2 мощь. Боже, чтоб ты сдох раньше, я тебя молю. Чтоб ты сдох и вылетел из катки раньше. Молю. Я надеюсь, тебе не придет этот Эмбер в тройку. Надеюсь.
Уже 29 раунд, поэтому, скорее всего, не придет. Но это ему не помешает мне вынести, да? Конечно, у меня в Некре посмотрите, какие шмотки. Хотите такого керри, ребят? Некр керри или он керри, как вам? Я еще каким-то образом затащил. Боже мой, что происходит? Я думаю, там человек, когда видит вот такого вот некра с такими предметами, они сидят и думают такие, чего? Чё это такое, а? Прикиньте, он не апается. 7 из 9. Когда ты слишком хочешь, чтобы он апгрейднулся, он не будет апгрейднуться. Вот вообще не хочет. По идее, он уже должен был вылупиться. По идее, потому что я жестко тупанул на 20 раунде. Я закинул ненужную фигуру в гнездо Мамора. Это такая ошибка. Я, наверное, это колечко пока что оставлю. Броню можно скипнуть, а колечку, я думаю, можно оставить. Кстати, хотите рофл? Как-то раз у меня было вот так вот осталось 4 предмета. Это я тоже пытался записать там охотников, все дела. У меня как-то раз осталось вот эти вот последние 4 предмета. Я такой беру, перевоплощаю, у меня была палка. Я четко помню, что у меня была палка, медальон и хпшка. Четко это помню. Почему я так запомнил, вы сейчас поймете. У меня четко осталось это палка, хпшка и медальон. Я такой, окей, мне нужен клевер. А клевер это был 4-й предмет. Я такой думаю, ну, возьму предмет. Я такой думаю про себя. Видно, что никакой активный предмет мне не упал. Там ведьмаки, поэтому броню мне нет смысла пикать. Я сначала подумал, что можно было пластину взять. Но это тоже неплохой предмет. В принципе, пойдет. Под пивко пойдет, в принципе. Так вот. У меня в 4-м предмете, точнее, ну, короче, вот ящик. И там было всего лишь 4 предмета. Палка, медальон. Секунду, надо подумать. Сейчас, секунду. Ну, в принципе, все. Тут мне как-то стол сильнее не сделать. В общем, я такой беру, открываю этот сундук. И вместо того, чтобы мне упал клевер с рандомного сундука, мне падает палка. И я такой, чего? Честно, я впервые в жизни такое увидел. Впервые в жизни. Сейчас, кстати, по фигурам хорошо повезло. Очень хорошо повезло. Я буду брать дальше уровень. Можешь ты уже апгрейднуться, а? Ну, пожалуйста. Что за бред? Почему он опять... Ну, уже 31 раунд. Пора. Пора. Жесткие, конечно, там учила фигуры. Чего? Вот как это работает. Все, теперь понятно. Так теперь понятно все. Вот теперь-то реально понятно все. Вы видели, как это сработало? То есть, это не зависит от того, как ты выиграешь, проиграешь и тому подобное. Это зависит, как только раунд обновится. То есть, с 31 на 32. Кстати, колечко. Наверное, возьму. Пусть у меня 2 шамана накинут Silence. Я думаю, так. Ну, вот прикол, конечно, да? То, что мне упала с рандомного сундука не клевер, а палка. Как это сработало? Кстати, чел, спасибо за винстрик. Удачной тебе игры. Я думаю, там так счастлив сейчас. Кайф. Я не знал, что такое может произойти. Вот объективно я не знал, что это вообще реальность. Что так действительно может произойти. То, что с обычного сундука, когда у тебя уже осталось 4 последних предмета, тебе может из рандомного сундука упасть один из 4 предметов. Я думал, гарантированно мне упадет нужный предмет. То есть тот, кто не пришел в пуле. Честно, я был в дичайшем шоке. То есть сам шок был в шоке. Такого... Ну, я в шоке был. Вот серьезно. Ну, все. Я думаю, вы все прекрасно поняли, поэтому я даже не буду больше говорить больше об этом. Это было жестко. Кстати, 33 раунда. Я так понимаю, здесь катка будет киберкотлет, потому что у 2 первых мест есть 60 хп, 51 хп и 51 хп. Ой, 60, 51, 50 хп.
Ух, какой Леончик. Вы посмотрите, саганимчик у меня появился. Ты глянь на него. Да это киберкотлета с Battle Fury, с клинком тени, МКБ, маска берсерка. Ой, маска берсерка. Маска 5-го тира. Да ты глянь какой. Два. У меня целых 2 Леончика таких. Ай-яй-яй, это все, там Джаггер уже мертвый. Это жестко. Ей-богу, это жестко. Ладно, берем дальше уровень. Берем дальше уровень. Предметы падают, предметы сыпятся прям с неба. Замечательно. Так, кто остался? Ведьмак, охотник и охотник-зверь. Интересненько. За последнее место я как-то не особо парюсь. Я больше всего парюсь это за охотников. За вот это вот бога-мага я как-то особо не парюсь. Я думаю, я его выиграю без единого шанса. Не, ну хотя, если мне какие-то персонажи не очень упадут, то, допустим, еще Леончиков не нападает, то будет все. Это будет конечное. Финита ля комедия будет. Так, фьюз. Ведьма... Ах ты ж падла такая. А ну-ка, орк-жрец, давай сумани как надо. Не, ну Дума ты, конечно, зря суманул. А мог там, не знаю, Муэрту самануть какую-то, ради приличия, Медузу. Естественно, ну, куда ж отхил бы еще накинулся, верно? Видели, куда отхил накинулся? На лоу хпшную вингу. Помните, я говорил о том, что сейчас будет зависеть все то, какие персонажи мне будут приходить. И вот, без смс-регистрации, наблюдайте. Я чувствую, меня вынесет не только сейчас этот фьюз. Я думаю, даже этот бог-маг меня может вынести. У него больше шансов на победу. Что-то у меня есть такое подозрение. Жесткие у него там все фигуры. У одного куча троек, второй чисто сидит в снайпере. Пока что. Но он, кстати, там собирает антимага, поэтому есть такая вероятность, что упадет мантия, он закинет ее в антимага, и тогда все. Я ничего сделать его не смогу. Он своим антимагом будет меня взрывать. Ну ладно. Надежда умирает последней, поехали. Ой-ой-ой-ой-ой, опять Ливончик. Вот почему антимаг... Ай, хрен с ним. Почему да покачу? Ну все, берем уровень дальше. Я возьму Дагон. Я Дагон не просто так беру, если что, вдруг кто не знает. Дагон это имба. Дагон это имба. Так, вот сделаем так. Просто сколько сердец у меня на хп, обалдеть. Да, это жестко. Пусть у меня будет один персонаж мейн керри, тут этот вот шаман. Я поэтому предмет первого тира ему не буду засовывать. Меня устраивает, какие у него сейчас предметы. Может, у меня какая-то расстановка еще не очень. Вот, кстати, чел, который с очень много троек пришел. Опа, опа, Да, антимаг не имба, ребят, запомните. Запомните. Все, кто вам говорит, что антимаг это не имба, вот, смотрите. Просто один антимаг, 13 тысяч урона. Угу. Кстати, еще предметов нападало. Бэм. Да не имба это ваш антимаг. Да не... Вообще, ну... Не имба. Отсюда, кстати, я могу один предмет стырить. Вот так вот. Отсюда я вот так вот переложу. Все, смотрите, у меня 3 персонажа полностью упакованы по предметам. Замечательно. Прекрасно. В принципе, это не предел. Это не предел. Интересно. Я вот сейчас скоро времени 10 возьму. Будут ли мне приходить шаманы? У меня в течение игры, по сути, неплохо шли шаманы. Ну-ка, ну-ка. Кто мне сейчас упадет? Так, охотник, ведьмак-охотник. Иди сюда. Вот, кстати, вот этот ведьмак-охотник, он очень опасный. Знаете, почему он очень опасный? Он мне ваншотает некоторых моих шаманов. 4 бессмертия. 4 бессмертия. Серьезно? Ну, ребят,
Запомните, когда вы будете играть на шаманах через волшебников, вот что вас может ждать. 4 бессмертия. 4! Боже, посмотрите, какая тонна предметов у меня. В этом патче я впервые вижу такое количество предметов. Вот чтобы реально не стрендеть, я вижу впервые такое количество предметов. Это слишком уж много. Слишком уж много. Количество троек в этой игре зашкаливает. Интересно, до какого раунда мы с ними драться будем? До 50-го дойдем? Ну-ка. Хотя не. Слишком паренно будет говорить, чтобы в комментариях это поставили. Не, ну эта катка по-любому. Даже если я в топ-3 отлечу из-за невезения, эту катку по-любому нужно выкладывать. Это имба, не катка. Такое противостояние лютое. Просто два охотника. Один ведьмак-охотник, второй просто охотник. И я на шаманах. А что мне за реликвия упадет, интересно? Мне нужна импреска. Мне по-любому нужна импреска. Без импрески я не могу ставить этого шамана. Боже, это жестко. У меня стол идеальный сейчас. Тьфу-тьфу-тьфу. Стол сейчас реально прикольный. Не самый сильный, конечно, у моего противника есть посильнее, и я завишу жестко от рандома. Я же, кстати, немного фигуры назад поставил, надеюсь, он в таком не сможет меня шотнуть. Не, ну... Да антимаг ваш не имба. Даже с такими предметами он не имба. Ага. Ребят, если кто-то вам такое будет говорить, просто берите и плюйте ему в лицо. Смело. Смело плюйте ему в лицо. Вот, ну... Все, кто будет говорить, что антимаг это не имба, плюйте вот так вот в лицо. Я считаю, что антимаг это лютая имба в этом патче. Есть, конечно, кто-то скажет Monkey King, и я с ним соглашусь, что есть Monkey King, который может спокойно разорвать этого антимага. Спокойно. Вот на одном дыхании. Но антимаг намного универсальный персонаж, нежели Monkey King. Вот я уверен на 150%. Ну, либо же я просто настолько сильно люблю антимага. Вот и все. Вот, скорее всего, у меня просто к нему такая душа к нему лежит. Вот и все. Вот и все. Душа к нему лежит. Вот лежит душа и все. И вот что ты сделаешь? Ничего ты не сделаешь. Кстати, интересно... А, не, ну все, мобов я здесь затащу. На мгновение мне показалось, что я сейчас даже могу мобов не затащить. Но мне хорошие персонажи сейчас упали. Два Драгун Найта. Антимаг, конечно, такое себе. Но Орк-жрец это то, что доктор прописал. Ну, в принципе, Разор тоже неплохо заходит. Но он всего лишь 2000 урона нанес, поэтому так себе. Я, кстати, обожаю 40 раунд за то, что мне приходят куча предметов. Ну, как минимум 2. Куча предметов. 2 предмета упало, я говорю, куча предметов приходит. Ага. Ну, кстати, у меня сейчас обалденно выглядит мой шаманчик один. Обалденно. У меня почти уже 3 керри. А ну-ка. Эх. Предмет на отхил выпал. Буду откровенно честным. Я себя сейчас чувствую максимально сильным. И, наверное, буду ролиться. Ну давай, эмпресс-слайд. Так, отлично, эмпресска пришла. Есть. Мне хочется орать. Такого рандома у меня давно не было. Вот реально, такого рандома у меня не было давно. Давай, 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 фигуры нормальные только, молю. Monkey King, в принципе, неплохо, неплохо. Бэм! Так, Гранд Геральт это хорошо, но мне нужен апгрейд шаманов. Давай, эмпресска в двойку и шаман в двойку. Тоже пойдет в двойку. Тоже... Ну ладно, хотя... Так, так сюда. Давай еще шаманчика, еще шаманчика. Хочу еще шаманчика и хочу импресску.
О, да. Так, антимаг, гуляй. Кстати, вот этот шаман, которого я взял пятерку, он намного дороже стоит, чем вот этот солнечный шаман в двойку. Боже, ну сейчас это красиво выглядит, да? Когда 6 шаманов. Особенно, когда у тебя 3 шамана упакованы полностью, и 4 только начинает немножко упакованный быть. Бэм, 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 а пол бьет чисто. Так, Фьюз тоже проиграл. Да все, тут победная, ребята, тут победная. Все, изи. Это изичная каточка. Я ни капли в себе не сомневался. Я знал, что так оно и будет. Я, кстати, хочу на этого шамана закинуть именно ману плюс 50. И ману плюс 50 я не просто так хочу закинуть. Сейчас объясню. Я хочу ману плюс 50 в него закинуть по той лишь причине, что он может накастовать свою тучку. И, кстати, один предмет активный я закину в импресску. Ну, конечно. Конечно. Ладно, будем полностью упаковываться сейчас. Вот, сделаем 4 керри максимально. Блин, я немножко, конечно, сейчас попутал предмет, но ладно. Немного попутал предметы. На импресс-лаже кольцо не работает. Вот и плохо то, что я взял и скипнул эту цепочку первого тира. Первого тира. Шансы были? Шансов у них не было. 100% у них не было шансов. Это красиво. Это красиво. Это очень красиво. Это невероятно красиво. Это прям то, что доктор прописал. А вот теперь представьте на мгновение, что я закинул не шамана лавы туда, а фиолетового шамана, который бы собрался по итогу в тройку, так как собрался шаман лавы у меня в тройку. Боже, это было бы очень красиво. Ну, вот это вот моя спешка, вот эта вот моя невнимательность сыграла свою роль. Я на самом деле в этой катке сделал такие грубые ошибки, что прям диву даюсь. И, во-первых, проиграл 2 раунда на лустрике без жрецов. Это прям вообще must have. Во, красава, Саня. Взял, скипнул предмет цепочку первого тира. Самый важный предмет в шаманах. Потому что если его не будет, у вас шаманы будут перевоплощаться только после использования какого-то другого предмета. Кольцо здесь не работает. Ай, короче, ну вы в принципе все сами видели. Но на самом деле, хочу сказать следующее. Играть на шаманах через волшебников, это весело, это интересно, это фаново. Плюс, так как мало реально предметов, то в принципе шаманы имеют право жить. Плюс я в конце собрал себе 6 шаманов, и, честно говоря, немножко не затупив бы с предметами, у меня был бы идеальный билд. Вот реально идеальный билд. Ну, если бы еще импресска пришла у меня в двоечку. Вот было бы вообще вот так. Кстати, а фиолетовый шаман, он дороже в тройку или дешевле, чем второго тира шамана? Хм. Мне кажется, в тройку фиолетовая фигура дороже, чем в двойку легендарная фигура. А ну-ка, если что, поправьте меня в комментариях. Мне добавить здесь нечего. Но, в принципе, вы видели всю мету охотников. Тут все красиво играли. Слишком добротная каточка. По-другому тут не сказать, по-другому тут не добавить. Ну, в принципе, все. Всем огромное спасибо, ребят, за просмотр. Не забываем оставить свой лайк. Обязательно напишите комментарий, что думаете по поводу этой каточки. И не забудьте подписаться на мои каналы на YouTube и Telegram. Telegram закреплен в комментариях. Всем удачи!